Представители знака зодиака Скорпион. Скорпионы, мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад. События до конца весны. И доброе небо мая, последнего месяца весны, как раз и располагает нас, чтобы мы вспомнили, какие задачи мы ставили на начало весны. Или, возможно, на начало года. Что мы сумели реализовать, а что для нас уже не имеет ни силы, ни значения. Чтобы мы были добрее к собственным планам, к собственной душе, к собственным ошибкам, мои дорогие, чтобы мы простили себя за то, что совершили какую-то оплошность и пошли дальше. И если мы не имеем возможности вернуться назад, чтобы правильно начать, то мы имеем возможность устремиться вперед, чтобы правильно что-то завершить. Отпустить с душевным спокойствием то, что мы не в силах изменить, и настроить собственное мужество и силы как раз на реализацию тех проектов, которые в наших силах изменить, исполнить будет. Безусловно, мудрость, которая поможет нам отличить одно от другого. Вот в каком-то спокойном ритме проходит окончание весны, и для всех, для нас это открывает новые возможности хотя бы в том плане, чтобы с чем-то определиться. И вот давайте мы узнаем наши подсказки. Поработаем с колодой поддержки ангелов. Очень добрая колода. И первый вопрос. Что-то тут у вас переворачивается. А вот все на сохранение. Ну, сохранение, понятно, того, что имеет смысл продолжать, или то, что буквально материальных благ касается. Конкретная карта, которая очень наглядно обрисовывает наши действия. Сидит девушка на сундуке, никуда не торопится. В этом сундучке все сложила, все у нее под контролем, сама собой придавила и никуда не торопится, правда. Вот для вас какое-то спокойное течение жизни в мае месяце, может быть своеобразная перезагрузка, себя не пришпоривать, никуда не подгонять, мои дорогие скорпионы. Я оставлю ссылку в описании под видео для перехода на мой сайт. Там планетарный гороскоп для всех знаков зодиака. И много карт, но первая это победа, между прочим. Хотя часто эта карта не говорит, что мы расслабиться можем, а удерживает собственные позиции. Где-то дополняет эта карта значение четверки пентаклей, которая только что перевернулась. Так вот, я оставлю ссылку на свой сайт, где планетарный гороскоп для всех знаков зодиака. Почитайте по асценденту, по луне, какие-то подсказки будут. Я там более подробно планетарно описываю май месяц. Итак, говорим, события до конца весны. Что же окончательно завершится в вашей жизни до конца весны, мои дорогие скорпионы? А что нового войдет в вашу жизнь? Неожиданности. Чем запомнится вам период этот до конца весны? И достанем 3 карты, 3 события. Первое событие или то, что придет в вашу жизнь для вашей радости, для вашего благополучия, то, что вам будет помогать. И второе, то событие, или может быть это сферы жизни. Так вот, вторая карта, событие, которое подтолкнет вас к переменам. Или, может быть, это что-то как обстоятельства, которые складываются в вашей жизни, и вы чего-то вынуждены принять, нежели сказать, что «ай, пройдет». И третью карту, что заставляет измениться вас или какое-то событие. Возможно, это и сфера жизни, где придется себя подкорректировать. Итак, что же у вас окончательно завершится? А какие-то домашние вопросы вы окончательно проясните. Десятка земли, прекрасная карта, что завершится. Вы сумеете, к примеру, получить кредит, для кого это актуально, решить, правда, финансовые вопросы или откуда к вам приходят деньги. По семье, как я уже сказала, вопросы, и они могут быть связаны с оформлением, с имуществом. Вы разберетесь по финансам, если есть таковые дела. Может быть, тоже где-то это связано с новостями, или вы, ну, предположим, должны какое-то соглашение, может быть, составить по работе,
или все же десятка пентаклей, о последующем доходе для себя определить, откуда же ко мне приходят деньги. Если была не одна работа, а две, допустим, вы что-либо начинали, имели планы, себя уже попробовали в каком-то деле, то тогда, скорее всего, вы будете определяться, что же мне оставить, сохранить, а что уже нет смысла продолжать. Вы будете большими материалистами. Десятка пентаклей. А первая перевернувшаяся карта, когда все сохраняем, это четверка пентаклей. И знаете, что завершится? Не потратить деньги. Вот в целом, соединив все карты, которые вам и перевернулись, и первая, которая выпала. Ну, где-то себя материально не обесточить. Деньги будут, но знаете что? Может проиграться для вас, мои дорогие скорпионы, ситуация такая, когда деньги приходят, но, увы, они уходят. Почему? Нужны какие-то платежи вам, это нужно совершить, что-то проплатить из обязательных. У кого-то буквально, может быть, декларацию составить и заплатить налог, но деньги есть, и это по максимуму деньги достаточно немалые, то есть это какая-то солидная сумма. Давайте мы посмотрим, что же нового войдет в вашу жизнь. Королева Земли. Вообще королева Земли– это энергетика карты, говорит, что она умеет создать из любого хаоса порядок. Королева Земли, она очень уверенно стоит на Земле. Почему? Потому что она надеется всегда от начала до конца только на себя. И тот план, который у нее зарождается в ментальности, она как раз умеет реализовать на практике. Что нового? Больше практичности войдет в вашу жизнь. Больше, может быть, знаете, таких энергий, когда не эмоции вами правят, нет, а какой-то материализм. Или когда вы захотите сделать свое жилье более комфортным. Или внести изменения в вашу личную жизнь. Это может быть и конкретный человек, может быть конкретно ваш близкий человек, любимый, или кто-то из родственников. И есть какие-то контакты, которые должны быть продолжены, или у человека, у кого-то из родственников, но обстоятельства жизни меняются, и вам придется где-то участвовать в жизни человека. Но мы все же больше смотрим про энергетики карты, и здесь это, знаете, с одной стороны, да, какая-то расслабленность, но не в плане ничего не делания, а когда все идет в спокойном ритме, когда мы уверены в сегодняшнем дне, мы уверены в завтрашнем, мы с душевным спокойствием подходим ко всем абсолютно событиям нашей жизни. Нас вообще очень тяжело сдвинуть с места, где это есть такой момент, потому что мы действуем в своем ключе. Венера в Тельце, мои дорогие, и это вопросы личной жизни, никуда не уйдем. И финансов. Поэтому олицетворение благополучия, изобилия, процветания или для вас, мои дорогие, скорпионы, вам захочется организовать по-новому свою жизнь, свой быт, не рваться куда-то, не торопиться. Очень стабильная карта. Неожиданности, предложения, может быть, любовного порядка. Паш воды нам говорит о том, что это может быть и какая-то идея, но сама по себе карта о чувствительности, о доброте, об интуиции и о каких-то предложениях. В неожиданностях вам могут предложить руку и сердце, мои дорогие скорпионы. У кого-то, я понимаю, что не для всех, но для кого-то это новые отношения или отношения, которые выходят на новый уровень. По этой карте всегда присутствует искренность. Но и не только здесь про эмоции нам говорят или про то, что есть человек, который хочет быть где-то с нами, которому мы интересны. Есть какая-то история. Может быть, это тот человек, которого вы встретите или встретили недавно, и история ваша будет развиваться, и вам захочется поближе узнать друг друга. Но есть еще такой момент. Девушка держит кубок, а из кубка выглядывает рыбья голова, и рыба у нас один из символов денег и благополучия. Денежная тема у вас присутствует. Для кого-то из вас неожиданный подарок. Или это вы будете делать кому-то подарок. А для кого-то встреча с человеком, который намного младше вас. Или вопросы, связанные с детьми. Но вот чего бы ни касалось дело, вопрос, в неожиданностях сама по себе эмпатия.
радость, вдохновение, больше душевного полета. Прекрасно, мои дорогие. Давайте достанем карту, чем же вам запомнится период до конца весны. Вы одержите какую-то победу, это правда, но вам ее придется удерживать. Вы, наверное, себя ощутите в тех энергиях, когда прежде вы откликались на то, что вам предлагали сделать. Или вы как-то по-другому строили взаимоотношения с людьми, и это вам добавляло, вам лично в вашей жизни, какой-то неразберихи, турбулентности. А здесь вам захочется, да ну его, вот так махнуть рукой и сказать, да я устал или устала. Я устал от какой-то путаницы, неразберихи, от того, что я вечно кому-то помогаю, или я включаюсь в какие-то вопросы и не случайно возвращаюсь к той карте, которая у вас перевернулась. Четверка пентаклей или четверка земли. Девушка сидит на сундучке. Вот, наверное, эта позиция где-то очень хорошо характеризует ваши ощущения до конца весны. По крайней мере, это то, к чему стремиться или какие энергии. Нет смысла торопиться куда-то. Нет смысла по семерке жезлов включаться в вопросы, которые больше нужны людям. У вас сильная позиция. Так вот, это придется вам сохранять, удерживать и не тратить ни энергию, ни силы, ни время на больше включение в те вопросы, которые нужны кому-то. И всегда сохраняем нейтралитет или где-то, знаете, здоровое равнодушие перед тем, как откликнуться на какой-то запрос. Сама по себе смена энергетики какой-то вашей проходит до конца весны. И это вас делает как и сильнее, так и переключает ваше внимание на вопросы вашего, мои дорогие скорпионы, благополучия, нежели на те вопросы, которые нужны кому-то. Итак, события или то, что придет в вашу жизнь до конца весны для вашей радости, для благополучия. Карта эго, 15-й старший аркан. Тут, да, все серьезно. И у кого-то вопросы страсти, новая любовь, новые взаимоотношения. Или, опять же, финансы, мои дорогие. Материализм сам по себе проходит по этой карте. И пусть эта карта 15-го старшего аркана в других колодах называется дьявол или искушение. А здесь эго. Это когда мы хотим сделать что-то по-своему. Но в данном случае здесь в позиции для вашей радости, для вашего благополучия. Поэтому история личной жизни, история любви. Или, может быть, это как, знаете, новое дуновение в страсти, даже в тех отношениях, которые уже сложились. Или способ заработать деньги, вы будете решать финансовые вопросы, причем вот так вот здраво, не торопясь никуда. И даже если вопрос, кстати, хорошие, добрые дела наспех не делаются, и по королеве земли или королеве пентаклей она никуда не торопится. Она более здраво оценивает обстановку и понимает, что на то, что она запланировала, она как сумеет это осуществить, так и себя пришпоривать она где-то не собирается. Правда, в спокойных энергиях и по этой карте нам тоже говорят отпустить, например, те вопросы или, если у вас стоит на повестке дня, сложная какая-то тема, когда вам приходится договариваться, и это связано именно с вопросами финансов. Мои дорогие скорпионы, будьте готовы к какому-то компромиссу. Мы как будто, или вы по этой карте, вот птичка у нас в клетке, да, и ангел открывает клетку, и у нас указано в этой карте, что это материализм. Так вот, если есть вопросы, к примеру, у кого-то в суде, даже так. Или вы должны, решить какой-то вопрос, который предусматривает, что вы, как подвинуться должны в какой-то сумме. Или, к примеру, вы хотите купить жилье, но вам нужно продать жилье. И тоже по цене есть какие-то варианты, но вам как будто нужно снизить цену. Так вот тогда лучше уступить в чем-то, в небольшом, для того, чтобы получить что-то более существенное, или получить свободу, мои дорогие. Каким-то образом это будет связано с материализмом или вопросами денег. Я не говорю у всех, у кого-то 15-й аркан может говорить о том, что не делай ничего чересчур. Вот эти другие энергии, не откликайся эмоционально на первую услышанную новость или какую-то информацию, не включайся в те вопросы, которые в принципе тебе не нужны.
И, видимо, вот такая ваша позиция, прочная, уверенная, когда вот есть такая фраза в русском языке: "Смотреть, как удав на кролика", мои дорогие скорпионы. Ну, почему-то сейчас она у меня появилась в голове. Так вот, где-то об этом нам говорят, что такое 15-й старший аркан. Это та позиция, когда мы смотрим на события нашей жизни и ни во что не включаемся. И если нужно, мы чувствуем в себе силу. Да, мы сделаем этот бросок, но в принципе, надо ли? Вот этот вопрос стоит первым и очень важным. И, как я уже сказала, не делать ничего чересчур, себе где-то не навредить. Действительно придется сохранять это, как может быть, отношения, вот с учетом этой карты, ну и тех, которые у вас выпали. А в каких-то вопросах вам придется, ну, носить коррекцию. И это значит как раз, что у вас и получится что-то осуществить по части благополучия, и это вас будет радовать. Событие, которое подтолкнет вас к переменам, любовь. Вот правда для кого-то страсть, новые чувственности, грани. Как пусть даже отношения для вас не на вы, мои дорогие, но как-то вы по-другому оцените друг друга. Или страсть вспыхнет с новой силой. Почему нет? Шикарная карта партнерских отношений. Знаете, тут захочется сделать что-то доброе для того человека, который любит вас. Или, с другой стороны, это вашему партнеру. Вас захочется порадовать. Или какой-то подарок. По этой карте могут проходить вопросы партнерских отношений, конечно же, по бизнесу. Но это когда люди понимают друг друга с полуслова. Когда не нужно долго что-то объяснять. Когда все понятно. Когда все на местах. И правда сильная позиция до конца весны. В совершенно других энергиях. Я бы сказала, сами по себе меняются энергии, для вас добавляя больше спокойствия, какой-то размеренности. И благодаря этому вы можете вздохнуть спокойно, мои дорогие скорпионы. Это тоже в нашей турбулентной жизни немаловажно. И событие, которое заставит измениться вас. Ух, что-то тут у вас по судьбе. Так выглядит аркан старший иерофант, и вот такой волшебный ангел говорит, правда, традиции. У кого-то вы будете планировать свадьбу. Как раз по аркану это проходит. Или ваши отношения перейдут на новый уровень. Вы решите вместе жить, а прежде была дружба. Конечно, по этой карте проходит еще у нас согласование и, безусловно, обучение. Кто-то из вас поставит очень высокие цели и определиться с тем, что мне нужно, ну, необходимо получить какие-то знания для того, чтобы продвинуть свой проект. Все же по иерофанту мы еще и учимся. Вы сами, повторюсь, меняете энергию. Иерофант, он никуда не спешит и не торопится. Более того, иерофант нищий не бывает, поэтому деньги у вас будут. По этой карте, ну, как благополучие в квадрате, в кубе. И вас это возможно. Вот такие более доброспокойные энергии и размеренные. Вам захочется изменить как и свой быт, как и свое благополучие, так и самого или саму себя. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.